Ребята, по-моему, я пришел туда, куда надо. Это куринь Святого Миколая. <решил> Слушай, какой ты умный, какой ты умный. Пушистый. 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 Так, ребята, мы сегодня побываем во многих хороших местах. Курин Святого Матылая. Оба на там что-то что-то упало. Заходим. Ребята, заходим.

Так, ребята, мы заходим в канцелярию войска Запорожского Низового. Слушай, слушай.

Значит, що то помішало, не знаю. Ну, не все. А вот это. Да, Можна до веревки пройти. Можно. Тільки обережно, бо да, Шишка на лобі. Ну, а, ну тут да, я скажу, я скажу, якщо... Не поважаєш хату, то можна і вбитися. Да. Зразу, зразу, зразу полбу, ти зразу зрозумієш. <звук> È, та сама. У нас двері на розпашку стоять. Це Зараз. А вниз вот Оружие самое впереди. Пушки там было. А нет, были сабли. А, этого я не бачу. Это может узнать, там где закрыть. Не, не буду врать. Ну, не, ну, а, а, там давно, по-моему, не работает. Ну у меня фотки есть. А. Давно было. Так, ребятки, идем потихоньку дальше. Так, дверь открыли, значит и я могу зайти. Так, ребята, будинок Кошового атаманова. Атамана. Вперед. Так, ребята, дергаем вот эту пыпочку и дверь. Дверь открывается. Миша, ты умный стал. А ты повыше, понятно. Это самое. Голыматься генеральские погоны. це полковничи. Разумела? Так, седай. На стуле. Какой смартфон будете снимать. Ты приготовил? Чего ты стоишь? Значит, борода тому. Две шапки. Ой, а ну там, сам, поправ. Да, Да, у тебя 61, наверное. Ну, капитан, ну как уходить? Ну так я тоже капитан, так у меня 56-й. И без лица, че так, два-три сканера роби. Ой. Ай. Зробив? Так. Є там у тебе ріпі на так. так, сиди, сиди, Садись, візьмо

aqui.